Девчатка, добрый ранок, девчатка. У нас сегодня 21 уже березня, и девчули уже прокинулись. и вас радуют хвостики наши, и вас радуют, и нас радуют, Все хорошие девочки. А ну давай, покажите команды, если сейчас, давайте, сгадайте, сидеть, молодец, Сенечка у нас сидит, давай печенюшку, и маленькой Франечке, ой, Рубі забрала. Зараз я Франечке теж дам. Ну, я вже їх покормила. Ай, молодці девочки. Ні-ні-ні, франюсики. Франюсику. Все, франюсик теж покуштував. Дівтюльки, класна погода Сонечко. Буде сьогодні дуже тепло. Вранці було 6 градусів, але я бачу, буде ще температура підніматися. Так що, слава Богу. Спали спокійно. Ну, я не чула, я ще не заглядала телеграм-канал. може в області, як завжди, але в області це кожного дня неспокійно. А дивилася тільки я в Одесі, Ютуб в заглядувала, в Одесі було дуже неспокійно. Там була така тяжка ніч, і Маріна Сі теж сказала, що ніколи такого не було, і бідненька Євочка злякалася. Діточки дуже жалко діточок, тримайтеся Одесситы, тримайтеся, хорошие одесситы, бедные. Все будет хорошо. Вы дуже, дуже стики люди. Вы дуже стеки, радостные, позитивные. Все будет хорошо у вас. Очень хочется пожелать вам, чтобы вы выдержали все. Мы, украинцы, все, дай Бог, с Божьей помощью все выдержим. Конечно, хоть погодочка радует. Как они бедненькие, эти одесситы. Ну, наверное, на уличку все равно ж, выходят. Все равно солнышко их радует, морюшко их радует, и вот так и живут. Они очень оптимистичные, очень оптимистичные, одесситы, сильные люди. Сколько я смотрю, вот и блогеров смотрю, и тетка у меня тоже вот здесь тоже такая сильная личность, непоколебимая, как моя сестричка говорит, наша тетя Таня сама шахида остановит. И бросится на него. Это правда вот тоже. Там сильные люди, многие сильные люди в Одессе, держитесь. Но если человек сильный, это не значит, чтобы ему не страшно. Просто он держится, крепится. Он старается не бояться, старается все выдержать. И найти в себе силы. Дай бог. Всем добрым людям сил. Найти вот эту опору. Опора это добро внутри нас. Вот это опора. Еще я называю опорой Бога. Бог один. Бог один. Он дает силы. Он нас любит. Он нас радует. И все хорошее только от него. И благодаря ему мы еще не сломались. Благодаря ему. Спасибо нашему Творцу. Прилітають, тут завжди прилітають. Вони ніколи не відказуються. І голуби прилітали, до речі. Так що. Такі у нас друзі. У нас дуже багато. Тут велика компанія. Так? Собачок і пташечок. Все живе. Все хоче їсточки.

Нашасенька, шотландская кишка. Ей 6 років. Вона грається, как маленька кошенятка, як маленьке. Ксюнка малює віночок. Такий віночок намалювала Ксюшка. Дуже цікава розповідь про квіточки, які в віночку мають свої властивості і захищають. І так дуже-дуже класна, звісно, у них тема і розповідь про віночок. Дуже цікаво де ж мені було. Онлайн навчання закінчилося. І ще раз доброго дня, дорогі друзі! І я роблю млинці. Що я положила сюда? дивіться, вот таке оно коричневате, як таке тісто, да? На млинці. Оно, е, значить, я додавала сюди чашечку чая, уже чай стел, потом додавила сюди мінеральну водичку, стаканчик, муки додавила, ну, я на глаз муки добавляла, потом додавила немножко солі і немножко сахара, немножко подсолнечного масла і половина ложечки кокосового масла. Ну, я економлю, мене вже... Оно там чуть-чуть осталось, потому я его экономлю, немножко добавила. У кого есть много кокосового масла, можно добавить больше. Попробовала один блинчик, он просто замечательный. Видите, такой ажурной дырочки, будет очень вкусно, несмотря на то, что нету там яиц. Блинчики просто великолепны. Так захотелось, я уже не делала очень давно. Ой, мланеть, вот такой красивый блинчик получается, как солнышко, да, ажурный дырочку. И неимоверно вкусно. Я не думала, что блинчики пастные бывают такие вкусные. Очень-очень вкусные. И сделать хорошую начиночку. Да, будет, я думаю, неплохо. Да? В лучшем случае, солнышко радует. Погода такая хорошая. И что, ребята? Начинаются каникулы. Так что всех поздравляю. Настроение у детей. Просто чудесное. Пускай будет тихий. Тихие дни пускай будут и хорошие каникулы для деток, чтобы они немножко отдохнули. Такие блинчики смочни, друзья, рублю блинчики. И зашла в YouTube, вышло видео, я дивлюсь из Одессы, дивлюсь девочку, ну, она уже мамочка, девочка Марину Си. То там, конечно, боже мой, Ой, я ничего не могу сказать. У нас тоже было так это месяц назад с этими шахидами, что я не выдержала, позвонила. Это было десь в ночи, и ну, позвонила этой верующей подружке. Ну, это у меня первый раз в жизни, я вообще ночью не звоню никому. Но мне так было страшно, как шахид просто над домом, реально, вот как пикировал. Мне так было. А муж спал, и Ксюша не хотела их будить. Ну, я просто не хотела пугать Ксюшу, но, ну, я не знала, как в этот момент справиться и что делать, как поступить. Я позвонила подружке Танюше. Так что я понимаю чувства Марины, Марина Си с Одессы. Я понимаю. Боже, держаться, всем держаться, Одесси там, дорогие Одесси, ты держитесь. Там моя тетя, я ей тоже написала сообщение, держитесь, дорогие. Млинці виходять дуже смачне. Подивіться, подивіться, так? Да? Як дырочку такі ажурненькі. Красота. Ось такі сонечка виходять. Я не знаю, чому я не робила пісні блинчики, от скільки да, років. Вони такі класні, от правда. Попробуйте. Я там вже сказала, да? я зараз напишу, полінуюсь ніколи не пишу рецепти. Надо вам білими буквочками написати. такие классные, ребята, без яиц. То, что треба. Честное слово. Они а вкуснейшие, короче. Ксюша, понравились млинцы. А? Вот я уже там испекла. На путь 6-7 блинчиков уже все, немає, слопали. Но сама не знала, не знала никогда, что пасные блинчики могут быть такими вкусными. И еще параллельно пельмени им делаю, сейчас варю. Так что у нас вот такой будет завтрак, который перетекает в обед. Всем хорошего денечка. Таня сегодня в настрое. Напекла млинцев. Сейчас я покажу, скильки. Ось. Ну, захотелось. Их можно, до речи, сейчас я не то показываю. Вот. Я снимаю, держу в руке телефон. Вот. Настроение пока есть. Вот столько напекла млинцев. Заморожу, сделаю начинку к вечеру. Сейчас мы на мальване идем. Потом приду, сделаю какую-то начиночку, заверну, может половину оставлю, половину в морозилку. Ну и пускай будут, как говорится, при... пригодятся. А что наша девочка? Сейчас. Вот, кричить, мявчить, вот это чудо, да? Ой, целый день мяучить. Корм давала. Смотрите, бурундук уже такая, да? Бурундукообразная девочка. Не плачь. Ну, у меня просто закончилась для нее э, вот этот кормик, мяско закончилось, которое в пакетиках. И пойду ж сегодня куплю сейчас. А то она сухим кормом не наедается. Хоть брюшка он какой, да, большой. Так что такие дела. Ну, держаться всем настроение. Поднимаем сами себе настроение, иначе. А иначе жизнь надо ценить. Она прекрасна, каждую секунду. Просыпаемся и радуемся. Здорово. Мы еще живем. Доброго дня знову, дорогі друзі. І вийшла я в парк погуляти. Ксюшенька малює у нас зараз. І я тут сиджу і прям зачарована, як пташечки співають Неймоверно, это настоящий релакс. Вот тебе живой релакс. Прям дуже-дуже классно. Сонечко так прогревает, Так замечательно. Очень-очень-очень замечательно и классно. Очень редко позволяю себе где-то сесть на лавочку вот так просто 5-10 минут посидеть. Но вот сейчас я немножечко посижу, позвонила точно такие, слава богу, спокойно. Но в Одессе, конечно, эти светлые отходят от того, что было. Пускай будет просто все хорошо. Такая закончится эта нехорошая, нехорошая, просто жуткая война. Так уже хочется мира. И солнышко располагает. Очень уютно. Смотришь, как все красиво. Парк, птицы, животные. Хочется радоваться и дарить другим тоже улыбки, ребята. Всем самого-самого наилучшего. И солнышко радует, да? Здорово, уже хорошо. Покажи рисунок. <laughs> угу. Да я тоже посмотрела, я сока захотела какого-то. Молодец, Ксюха, даже гарно. А я сегодня пила сок. Ты пила сок? У вот тебя нашла... повезло, я не пила сок. Я в пакете увидела у тебя сок. Хорошо. Рубі всі оливається, да, щоб не було. Навіть да. коли шахіди пролітають, рубі всі оливається. Да, Вона старається підняти настрій всім. Да, моя хороша Скажи, да, буває всяке, але я стараюсь. Ой, ти моя Хороша хороші, сонечко День сьогодні чудовий, погодка прям сказочна. Ковского, погодочка. Лови. Не получилось? Давай еще. Еще один разочек. Ой. Тош? ну дай. Ну пожалуйста. Ну вы ласочка. Два, три. Скажи, мама, ну хватит уже, что-то не получается. Шаканы корс опять залезла на кирпичи, ну ты посмотри, ну что за чудо и чудес? Слезай давай, упрашивай. Француженка тоже была, там я сняла, ну вот эту и и такая гавка, и гавка, что я высоко сижу далеко гляжу. Но самое главное, <связать> я тебя не боюсь, но это она так, это она хочет что-то сказать, что я самое главное. Она обычно внизу так себя не ведет. Аккуратно, Сенечка. Говорящая голова. Что такое? Ну, боже, когда залезла. Ты можешь залезать, ты можешь, ты не хочешь. Психуя, бачите? Психуя. Сень. Ты такая классная. Давай уже с сни... слезай Злезай Буду же высоко. Давай. А сейчас я Руби. Мячик. Сейчас будем мячик бросать Руби. Давай, иди сюда. Рубича, иди. Иди. Давай, Руби. Та что ты сегодня не ловишь? Она обычно ловит хорошо Сегодня что-то не получается А тебя психуешь, что-то психує, так? да? Красотусі. Не надо, не прыгай Сеня Не надо, я тебе покажу как надо Идем, я покажу Я уже жду, жду. Она прекрасна сама слезает Прекрасно. Ну, не переживайте. Я просто хотела вам показать, как она это делает. Сейчас мы делаем это надо и весь первом как она слезает. Много спина туда залезает. Ей там нравится. Вы не переживали. Давай слезай. Покажи, как ты слезаешь, Сеню.